который эту жизнь искажает, несет смерть. Источник жизни – это Иисус. Он пришел и показал на деле. Как Он показал? Словом, живым словом. Так, как творил Отец Небесный Вселенную, словом, земля – будь, растение – будь, человек – будь. Точно так же Иисус пришел и говорит: «Я есть Слово, живое Слово». И когда Он говорил Слово, это Слово приобретало плоть, приобретало жизнь, люди исцелялись, бесы уходили, мертвые воскрешались. И люди, видя вот эту сверхъестественную силу, они прославляли Отца Небесного. Да, Иисус меня исцелил и возродил. Болел дурью, блудом, всякой нечистотой. Но Иисус, поэтому я и возлюбил Иисуса. Он меня освободил от всякой нечисти. И я предлагаю вам сегодня того, бесплатно, да, Иисуса Христа, который восполнит всякую вашу нужду по своему богатству, освободит вас и исцелит, возродит, сделает новым творением. Вы избавитесь от духа пьянства, вы избавитесь от духа блуда, порнографии, вы избавитесь от этих змей. Это я говорю то, что мне Дух говорит сейчас про вас. У вас все это есть, и вы мучаетесь. Вы носите крестик. Я ношу крестик, потому что я верю в Бога, а не в вас. Если вы верите в Бога, поверьте в Иисуса Христа, потому что Иисус пришел и сказал: «Я и Отец одно». Кто верует в Меня, тому Отец Небесный то, что пообещал, предоставить и получит. Поэтому всякий нечистый дух, он проклятый, распятый на кресте. А если люди не верят в распятие, в жертву, то они здесь уже на земле мучаются. Гнев Божий на них. И они в будущем разделят суд врага человеческих душ, суд дьявола. Вы знаете, что дьявол осужден. Он проклят, он распят на кресте.